Престольный праздник Иоанна Предтеченского храма в поселке Вишневогорский состоялся 20 января. Божественную литургию здесь совершил митрополит Челябинский и Златоустовский Феофан. По окончании литургии владыка Феофан обратился к собравшимся с горячей проповедью, в которой не только подчеркнул великое Божие предназначение святого пророка Предтечи и крестителя Господня Иоанна, но и причину его трагической гибели. Но голос Иоанна Крестителя не умолк. И по сей день его обличительная проповедь «Покайтесь!» она звучит и в наши времена, и в наше время, когда мы отступили от Бога вновь и вновь. Нет иного пути, если народ не покается. Иоанна Предтеченскому храму Вишневогорского 6 лет. В течение последнего года прихожане храма собирали средства на колокола, которые были отлиты в Каменске-Уральском. Чин освящения 6 колоколов, установленных на временную звонницу перед храмом, совершил митрополит Феофан, после чего лично проверил их звучание, а затем доверил это и ребятишкам. Так, берите все. Бери. И ты иди звонить тоже. Можно? Да, бери, давай. Поблагодарив всех, владыка по достоинству оценил убранство храма, пение клиросных во главе с регентом Татьяной Леоновой и музыкальное поздравление самых юных прихожан, которым лично вручил сладкие подарки. Высокий гость кратко ответил на вопросы прихожан, а также обозначил насущные проблемы с представителями администрации поселка.